Коми-сказка «Лесной человек Ягморт». Было у одного охотника 3 сына. Вот пошел как-то отец с сыновьями на охоту белок и рябчиков бить. Живут они в лесу месяц, живут другой, живут третий. Хорошая охота выдалась, много зверя наловили. Одна беда, не стало у них огня. А мороз крепкий, сварить мясо не на чем, спать холодно. «Давайте жребий кидать», — говорит отец сыновьям. «Кому выпадет, тот и пойдет домой за огнем». А младший сын говорит: «Погодите жребий кидать, влезу я на самую большую ель и посмотрю, нет ли поблизости жилья. Если нигде нет, тогда надо домой идти». Похвалил отец младшего: «Ты толковый», — говорит, — «это ты хорошо придумал». Полез младший сын на самую высокую елку, смотрит вправо-влево, смотрит вперед-назад и видит, далеко в лесу, словно волчий глаз, светится огонек. Слез он с дерева и говорит братьям: «Вон там-то, вон там огонь светится, верно, жилье есть». Обрадовались братья, тоже на ель полезли. И правда, светится вдалеке огонек. Спустились они на землю и стали спорить, кому первому за огнем идти. Отец тогда говорит: «Пусть старший идет, он самый сильный, он скорее всех огонь принесет». Хорошо, взял старший ружье и пошел. Вдруг видит, лежит на дороге чугунный горшок. «Ты куда идешь?» – спрашивает горшок. «За огнем». «Вернись лучше, не ходи», – говорит горшок. «Обожжет тебя огонь». «Не обожжет», – говорит старший охотников сын, и пошел дальше. Попадается ему на дороге берестяной шердын, лоток берестяной. «Ты куда идешь?» – спрашивает шердын. «За огнем». «Вернись, не ходи», — говорит шердын. «Обожжет тебя огонь». «А может, и не обожжет», — говорит парень. И дальше пошел. Лежит на дороге толчея. «Ты куда идешь?» — спрашивает толчея. «За огнем». «Не ходи, вернись, обожжет тебя огонь». «Не обожжет, уберегусь», — говорит парень. И опять пошел дальше. Лежат на дороге грабли. «Ты куда идешь?» – спрашивает грабли. «За огнем». «Не ходи лучше, вернись», – говорят грабли. «Обожжет тебя огонь». «Не обожжет, цел буду», – отвечает парень. И опять пошел дальше. Шел, видит, стоит избушка, дверь открыта, а в каменке огонь едва-едва теплится, а хозяина нет. Начал старший охотников сын дрова подбрасывать, огонь раздувать, и вдруг над самым его ухом проговорил кто-то хриплым голосом: «И что здесь делаешь?» Вскочил парень, смотрит, перед ним старик стоит, борода до полу, зубы словно колья торчат, руки точно крючья висят, ну прямо леший. А это и был лесной человек Ягморт. «Тебе что здесь надо?» – спрашивает лесной человек Ягморт. «Ты зачем мой огонь трогаешь?» «Хочу себе взять», — говорит парень. «А тебе горшок на дороге попадался?» — спрашивает лесной человек Ягморт. «Попался». «А шердын попался?» «Попался». «А толчея попалась?» «И толчея попалась». «А грабли попались?»
и грабли попались. А что они тебе говорили? Говорили, чтобы я вернулся. А ты почему их не послушался? Знаешь, что это за горшок? Спрашивает Ягморт, а сам уже зубами скрипит. Горшок как горшок, чтобы мясо варить, отвечает парень. Вот и врешь. А что за шердын, знаешь? Простой шердын, чтобы муку просеивать. Вот и врешь, говорит лесной человек Ягморт. А что за толчея, знаешь? Как не знать? Толчея и есть толчея, зерно толочь, отвечает парень. Вот и врешь, говорит лесной человек. А что за грабли, знаешь? Да чего тут не знать, эко не видаль, грабли. Ничего ты не знаешь, говорит ему лесной человек Ягморт. Ну, за это я тебя сейчас проучу хорошенько. Схватил его за волосы, пригнул к полу, зажал между ногами и вырезал у него из спины ремень шириной в ладонь. Едва вырвался от лешего старший охотников сын, а уж как вырвался, бросился бежать без оглядки, про огонь и думать забыл. Пришел к отцу и братьям едва живой. «Огонь принес?» – спрашивает отец. «Какой там огонь? Сам едва жив остался, чуть не задушил меня леший». А про спину молчит, только поеживается. Рассердился отец, послал среднего сына за огнем. Проходит день, и этот без огня возвращается, и у него из спины леший вырезал ремень. Да про это молчит средний сын, только охает тихонько. Смеется младший брат над старшими. «Ну что вы за охотники, — говорит, — лесного человека испугались, вы бы побили его, а потом огонь бы унесли». «Вот ты сам и сходи, — говорят братья, — и тебе достанется». «Что ж, пойду, — говорит младший». Взял ружье, взял топор и отправился в путь. Шел, видит, лежит на дороге горшок. Ты куда идешь? Спрашивает горшок. За огнем. Вернись лучше, не ходи, беду наживешь, говорит горшок. Не пугай, не боюсь. И дальше пошел. Попадается ему на дороге шердын. Ты куда идешь? Спрашивает шердын. За огнем. Вернись, не ходи, обожжет тебя огонь, говорит шердын. Был бы только огонь, а уж я с ним управлюсь, отвечает младший охотников сын. И дальше пошел. Попадается ему на дороге толчея. Ты куда идешь? Спрашивает толчея. За огнем. Не ходи, вернись, а то худо будет, говорит толчея. Без огня еще хуже, говорит младший охотников сын. И дальше пошел. Попадается ему на дороге грабли. Ты куда идешь? Спрашивает грабли. За огнем. Вернись, не ходи, жалеть будешь, говорят грабли. Вот возьму огонь и вернусь, отвечает младший охотников сын. И опять дальше пошел. Дошел до избушки, входит, а там сам лесной человек Ягморт лежит, голова в одном углу, ноги в другом. «Живешь, поживаешь, добрый человек», — говорит младший охотников сын. «Не пустишь ли меня ночевать?» Что ж, ночуй, только не взять тебе того, зачем пришел. Ты горшок на дороге видел? Видел,
говорит младший охотников сын. И Шердин видел, и Толчею видел, и грабли видел, все твое добро видел. Что за горшок, знаешь? Что за Шердин, что за грабли, что за Толчея, знаешь? Знаю, отвечает младший охотников сын. Горшок – твоя голова, Шердин – твое тулово, грабли – твои руки, Толчея – твои ноги. Если не пустишь меня ночевать, разобью я твою голову, изломаю руки-ноги, разрублю на куски тулово. Ну, я вижу, ты больно умный, говорит лесной человек. Полезай на печку, да рассказывай мне сказки, да такие, чтобы было в них все небывалое, а бывалое, скажешь, волосы выдеру. Ладно, слушай, говорит младший охотников сын. Только если перебьешь меня, тогда уж у тебя я сам волосы выдеру. И то ладно, говорит лесной человек Ягмурт. Залез младший охотников сын на печку и стал рассказывать. Полетел я как-то на небо, 3 года летел, наконец долетел. А на небе все люди вверх ногами ходят. «Почему же это вы вверх ногами ходите?» – спрашиваю у них. А они мне говорят: «Потому вверх ногами ходим, что нечем сапоги шить, щетины у нас нет». А я им говорю: «Давайте я вам без щетины сапоги сошью, у леших волосы еще лучше, чем щетина. Вот потому я и пришел к тебе, волосы у тебя повырывать хочу, лесной человек». Услышал это лесной человек Ягмурт и обеими руками за голову схватился. «Не дам волосы рвать!» — кричит. «Дашь, не дашь, а раз слово сказал, вырву!» — говорит младший охотников сын. «Такой уж у нас был уговор!» Запустил руку лешему в волосы, и сколько рука захватила, столько и вырвал. Леший так и съежился весь, а младший охотников сын опять рассказывает. Сшил я всем сапоги и пошел гулять по небу. Вижу, мужик на гумне овес лопатой веет, а из-под овса мякины летит, видимо-невидимо. Наловил я этой мякины, свил веревку и стал той веревкой всех ледяных ловить. Выловил ледяных, а водяные за ними сами идут. Гляди, вот уже к дому подошли. Вскочил леший и к дверям. «Зачем обманываешь?» — говорит. «Никого тут нет!» «А как же мне не обманывать, когда ты сам велел?» — говорит младший охотников сын. И опять руку в волосы ему запустил, да выдернул целую копну волос. Совсем притих лесной человек Ягмурт, сидит, голову потирает, а младший охотников сын опять рассказывает. Пошел я как-то на охоту, дошел до озера, стою и думаю, как бы мне на другой берег переправиться. Вдруг вижу, сидят на дереве мухи, много мух. Я их всех переловил, ниточкой связал и сам за конец ниточки ухватился. Мухи полетели и меня подняли. До середины озера донесли, а тут как раз нитка и оборвалась. Упал я в озеро, вот-вот утону. А на озере утки сидели. Поймал я одну за ногу. Она меня к берегу и подтащила. Вот стою я на берегу и не знаю, что делать. Огня нет, ни высохнуть мне, ни согреться. Вдруг смотрю, идет медведь. Поднял я ружье, чтобы выстрелить, а медведь говорит: «Ты в меня не стреляй лучше, скажи, что тебе нужно». Я опустил ружье и говорю: «Разводи огонь, замерз я». А медведь мне отвечает:
Как же я огонь разведу? Мне нечем. Коли хочешь, садись ко мне на спину. Я тебя отнесу туда, где огонь есть. Сел я на медведя, и понес он меня по лесам, по болотам, через реки, через озера и к тебе принес. А ты огня не даешь. Эй, Мишка! Крикнул тут в окно младший охотников сын. Иди в избушку, задуши этого лешего. Так и задрожал со страху лесной человек Ягморт. «Что хочешь, — говорит, — бери, только уведи этого медведя!» «Нет, — говорит младший охотников сын, — пусть задушит тебя, чтобы не оставлял ты людей без огня». И опять в окно кричит: «Мишка, иди сюда!» «Ой, не пускай медведя!» Плачет леший. «Все тебе отдам, только вели медведю уйти. На вот, бери огненный камень, бери железку, ударишь железкой по камню, и будет у тебя огонь. Возьми сумку с дробью, из нее сколько не вынимай зарядов, всегда полная будет. Возьми ружье самострельное, все бери, только оставь живым». «Нет, — говорит младший охотников сын, — мне этого мало. Отдавай ремни, что-то у братьев из спины вырезал». «Бери, — говорит леший, — и это бери». И повел младшего охотникова сына в свою кладовку. А там все стены увешаны ремнями из человеческой кожи. «Зачем ты ремни из человеческой кожи хранишь?» — спрашивает младший охотников сын. «А это, — говорит лесной человек Ягморт, — я счет веду вашим людям, тем, которых я напугал. А таких, что меня напугали, еще не было. Ты первый». Спрятал младший охотников сын камень с железкой в карман, обменял свое простое ружье на самострельное, надел через плечо сумку с дробью, спрятал за пазуху 2 кожаных ремня, а лесной человек Ягморт еще целебной травы ему дает. «Бери, бери, — говорит, — пригодится». Распрощались они, и отправился младший охотников сын в обратный путь. Встречают его братья и спрашивают: «Ну, где же твой огонь? Что-то не видно его». «А он у меня вот здесь спрятан», — отвечает младший брат и вытаскивает свой камень. Ударил по камню железкой, огонь сразу и вырвался. Глазам своим не верят братья. «А ну-ка дай попробовать!» «Что ж, пробуйте, — говорит младший брат. — а мне подставляйте-ка ваши спины, я вам кожу залатаю». И достает из-за пазухи 2 ремня, приложил один ремень к спине старшего брата, другой ремень к спине среднего брата, обвязал целебной травой, и сразу приросла кожа к их спинам. «Смотрите ж, другой разумнее будете», — говорит младший брат старший. Потом развели они большой огонь, нажарили мясо, наелись, напились, обогрелись, обсушились и с богатой добычей вернулись домой. А лесной человек Ягморт с тех пор так и остался безо всего. Ни огня у него нет, ни ружья с сумкой. Ничего он сделать людям не может, только зря пугает.